что все это соревнование среди любителей, но фуд контест. 35. Соберись, тряпка. Напоминаю, это финал на любительских соревнованиях. Просто человек прошел финал без баллов. О, морские этап для страны. Морские фуджем, Первое место. Овчинников Ваня. От магазина Тойбайк он получает раму, мьютини, седло, Тойбайк, кипера, футболочку Фридрак, кубок, медальку. Напоминаю, что контест сегодня проходил среди любителей, среди неспонсируемых райдеров.